Так, ну давайте с вами поремонтируем вот эту ручку, вот такую ручку. Так, значит, снимаю ручку сначала с трубки. Вот. Выкрутил винт, снимаю с трубки. Откручиваю все вот эти вот винты. Сейчас я вам покажу, как должны стоять пружинки, как должен лежать тросик и как должны проводки быть укладаны. Потому что это очень важный момент. Если проводки будут неправильно уложены, они будут тереть по тросику. И в результате либо будет закусываться тросик, либо протрутся изоляции проводов, они замкнут на тросик, и соответственно у вас пропадет искра. У вас не будет искры. Потому что кнопка на триммерах и на бензопилах работает не так, как на обычной настольной лампе. То есть, когда вы ее включаете, на самом деле кнопка размыкается. Так, вот. Открутил я все винты. И вот теперь вот так вот поддеваю аккуратненько. И снимаю половинку ручки. Вот, я снял. Вот пружинка лежит. Вот она, лежит пружинка, которая должна стоять вот на вот этой качалке. То есть вот эта качалка должна быть вот в таком положении. То есть пружинка должна ее стремиться в сторону отогнуть. Поэтому смотрите, вот эту пружинку мы одеваем вот сюда. Вот так вот мы ее одеваем. Она должна толкать. То есть вот мы одели. И сейчас вот так вот упираем в корпус ручки, одеваем на ось. Смотрите, вот этот вот язычок, он должен быть вот сюда направлен. Вот мы одели. Вот одели, все стоит. Придерживаем вот так рукой и будем закрывать. Смотрите, провода должны лежать. Сейчас я вам покажу. Провода должны лежать на своем месте. То есть есть специальный паз, вот здесь вот, в котором укладаны должны быть провода. Вот они лежат и лежат под клавишей. Тросик, вот он заводится сюда. И он расположен сверху над проводами. Вот когда вы вот это все сделали, вот теперь можно ручку закрывать. Вот так вот придерживайте тросик, чтобы он был на месте. И теперь мы захлопываем ручку. Все, захлопнули. Закручиваем винты, а потом проверим, как она работает. То есть сначала не нажимайте, чтобы оно не рассыпалось. Накрутите буквально несколько, там 3-4 винта закрутите, а потом проверите ручку. Вот я закрутил 4 винта, а теперь проверю, как работает ручка. Видите, так она не нажимается, а так нажимается. Фиксация тоже работает. Вот сейчас вот зафиксирована ручка. Вот все, тросик, видите, перемещается, все работает. Вот теперь я окончательно могу закрутить остальные винты и ручку надеть на трубку. То есть я в одном из видео показывал конструкцию ручки. Другой сейчас вот другая. Ну, то есть ручка была с фиксацией газа кнопкой здесь. Здесь боковая фиксация. То есть я показал в этом видео, я показал, как теперь и такую можно ручку отремонтировать. То есть два вида ручек. Все, вставляю трубку и, соответственно, креплю на трубку. Закреплять буду сейчас саму ручку. Все. В принципе, как бы ручка отремонтирована. Можем теперь прикрутить ее к карбюратору ручку.